Вы погибнете со мной. Вы принимаете меня за другую. Я здесь, чтобы вам не было жутко и одиноко. Я скоро уйду. Они все прекрасные люди. Но никто не должен пока знать, что я была с вами. Я тебя ищу, а вот ты где? Там царская охота, твой выход ждет зритель. Ты поняла? Ты поняла? Ты царица, ты царица, и твой вход. Перестань, Виталь, по бокам все дети плачут. Гордые слезы прячут. В них утешаются глаза. Я знала, что он говорил мне неправду. И все же просит. Ты чаще лгал. Кто мало я видел, лгала, много плачет. Я каждый раз хотела убедить себя, что он не может поступить иначе. Это было так же незаметно. Деточка, куда ты идешь? Зачем тебе это нужно? Ведь у тебя такая прекрасная роль. Когда я люблю женщину, я чувствую себя, как сказать, потрясенным. Это несколько разное состояние. Самому первый шаг трудно сделать. Паучок, Рит, ухвать бачок. Лягушка, лягушка, Рит, ухвать за ушко. Песик, песик, Рит, ухвать за носик, за курносы, носик. Я тебя всю жизнь люблю, обожаю, преклоняюсь перед твоей красотой и талантом. Дай Бог тебе здоровья, счастья и всего самого прекрасного. Любви и удачи, Портос. Диана, вас любил Теодор. Миледи, вас любил Д'Артаньян. Маргарита Борисовна, вас любил, любит и вечно будет любить ваш покорный слуга. Ты теперь снова маленькая девочка, светлая, чистая, нежная, как цветок Маргаритки. Это иконка благословения нашей Гали, твоей мамочки.